всю жизнь несу дитячу мрію, можно так сказать, стать художником. Ну, слово великий, это уже, да, просто художником стать. Ну, живопись на первом плане. Мы же даже и закодировали, что я живописец. Вот у ли получается живопис, если училась, учился. Ну, будем говорить, мы тогда признали, что я у меня получается колорит. Срубить колорит, оказывается, не так просто. Это, как говорят, трошки дар природный. Сделать, колористическую работу. Ну, можно знать это все, как рубится, но это вот ума, когда идет по, это другое. уже живопись, какая-то субстанция такая вот, замкнутая. Да, там включено. Композиция, колорит, цветовое решение, все это, стиль, все это включено. Плюс энергетика, плюс, ну, конечно же, душа, дух. Все там есть. Живопись – это жизнь. По-простому. Это житья. Что такое концепция? Это, в принципе, идея. Там, белым по белому. Валеры, да. Серия света. То есть там. Ну, Рездво, Зеленая Надилья, там. Ивана Купала. Вот эту серию, причем на, на а картины там. Что интересно, что ни одной не Все разошлись. В Полтаву приехал такие художники, как Маркосян, Гейко. Мы сдружились. Особенно ну, я подружився з Марком Ейко. Ейко, оригінальний художник, привіз з Києва. Такий свой стиль, ну, черно-белый. В Києві рух такий був просто. Ейко, в нього бы попал. Было как то така новизна, у новий. Ну, можна сказати, повливав на мене. Ну, на мене теж, но ну, я бы... Не, свою линию веду, я по своей линии. И, как мне кажется Толя художник от земли. Как бы. Я ссылаю, я А мне они кажут, ты не пишешь, а орас. Ну, мне показали ему картины. У меня действительно такие фактуры можно даже сказать нерасливые такие. Ну, та ні, ні, ні ну фактурний. Mm. Гейко мене підтримував, сказав, що клас, ні нормально. Він приходив до мене. Дуже багато розмовляли в мистецтві. Література в його велика. Він не якісь журнали, то время ж ПССР, не так то. А Гейко знав в мистецтві дуже много. Багато знав. Он мог четко. Ты показываешь работу, он дивится, я ст, э, говорят, ставить на место. Чей вплив, где находится, где это самый, какие стили, куда попал, на ком строится. Ну, то есть, это у него дано, это все. Он читал четко. Четко знал, но тот человек, каким мастерством, может это находиться, ну якби, багато бач, багато по виставкам їздить, і, і вообще і сам працює творчество. Тот може читати картину. Вот картину, не в настрої. Тобто його, як говорят, одразу классифицировать можна так. Потому що всі ми, дитина росте і він матери. То Тобто плив подражання. дуже то природно. Потом каждый ты выходишь на, на свой язык, на свой чистильчик там... Вообще нужно четко знать, ну, як бы какую линию ты идешь, мастерство выдашь. То есть для чего это все робится, для чего вообще малюется это мои. Понимаю же типа, то, ну, релакс, покайфувай. Можно и так, но это уже, говорят, попонтоваться можно. Типа, там, мастер-классы. Ну, понты, а мастер-класс. Что это, чепуха, мастер-классы? Это понты. Мне предлагали мастер-классы проводить. Ну что это? Это же серьезно. Серьезно надо заниматься. Никакой мастер-класс ничего это не дает. Ну а Жейку мы как бы так. Я приезжал до его мы в Киев на выставки ездил. Он от Полтавы, хотя его там в Киеве все знали. Киевский кончил институт. Кстати, у них же был там живописный заповедник, и Зейку туда входят. Вот это вот, бейку кто там, щица, голов, животковую, он, он туда входил. Животковым по выстакам жижу, там мы пересекались. С Ройтбордом покойным, и говорят, ему вызнание пришло так может... Ну, я считаю, что он нормальный третий Он уже был один из ведущих художников Украины. Киева. По сути, все ж, ну, скуплено, все скупили. Я не знаю. Тут, если и находят эйка, то это дуже редко. Японская узнаваем. Ну, она же народный художник. Это хлеб ее поначалу творческого слуха, Она ж потом поменялась, что там поменялось? Ушла в такой декоративизм рушники, бабка сидит там. Ну то есть, ну все Украина, никуда не денется. Украина скрізь. Ну хлеб, он остался хлебом. Он и был в начале. Он классика. Украинская гениальная художница. Это бесспорно. Тут слов нет. Я ж был на такую и ни разу не бачу. Все очень правдоподобно. У меня тоже есть жнева. Причем вот эти вот картины, что там есть сбирку, ну, тоже я с натурой делал в Саванцах. Вот. У меня все по-другому? Я как бы, Я знал про эту картину. но другой яблонской же не станешь. И переплюнуть ее тоже невозможно. Потому что она есть. Это как постоянная вот. Ну, как солнце встает. Оно есть и все. У каждого художника есть, будем так говорить, своя планка, или вершина, а то он знает, кулыться хорошо. Скажет, там останови все, может быть, а ты не. Малюю, если я намалюю, то чуешь, почуваю себя по, ну типа, да, а ты. что не сделать?